Witaj, Maria, Христова Матерь, дозволь нам грешным Тебе дати, прими наши просьбы сия, за нас молися, Witaj, Maria. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Świętą mszę sprawuję во всіх intencjach, jakie były przeczytane, a tak samo tych, jakie nosimy w głębi swojego serca, za tych ludzi, których my swoją modlitwą obiecali, prosić dla ich obrony świętego Michała Archanioła. Prosić za nasze grzechy, aby mogli godnie złożyć tę najświętszą ofiarę. Spowiadają się Bogu Wszechmogącemu i wam, braty i siostry, что zgraszył ja wielmi, duмкою słowa, uczynka i zaniedbania. Moja wina, moja wielmi wielka wina. Tamu proszę najświętszą, zawsiody Pannu Maryję, усіх aniołów i świętych, i was, braty i siostry, помолиться за меня, да Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молим się. Всемогутный милосердный Божество, и ласкаво нашу надею, и учини нас удельниками у воскрешения Христа Твоего Сына, яки с Тобою живи и благодарю едности Духа Святого, Бог празднуйся веки вечные. Amen. Читание книги Дел апостолов. В те дни народ филиппийский повстал с образбалой силы, а дозорцы сорвали злиходеи и загадали бить розгами. Зробивши шмат ударов, кинули у вязницу и загадали вартовнику пильно стерогчи. Отримавши таки загад, и он кинул их во внутреннюю вязницу и ушамил многим колоду. Коля полночи Павел и Сила молились, спеваючи гімни Богу, а в'язні слухали їх. Раптом почався великий землетрус, так що задрожали подмурки вязницы. Одразу отчинились все двери и опалился путы. Коли вартовник прочнулся и убачив отчиненные двери вязницы, вытянул меч и хотел забить себе, думаючи, что все вязни утекли. Але Павел ускрикнул моцным голосом: «Не роби собі нічого благого, бо все ми тут». Попросивши святла, вартовник войшов и, трясучись, упав перед Павлом и Силом. Затем вывел их вонки и сказал: «Господари, что мне треба робить, как збавиться?» И они сказали ему: «Веру Пана Иисуса, збавишься ты и дом твой».
І абвесцілі слова Пана яму і ўсім, хто быў у яго доме. І ў тую гадзіну ночы ён прыняў іх, абыў раны і адразу ж хрысціўся сам і ўвесь дом ягоны. Потым завёў іх у свой дом, накрыў ім стол і з усім домам сваім цешыўся, што паверыў у Бога. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Твоя правица, Пане, ратує mnie. Твоя правица, Пане, ратує mnie. Славлю Тебе усім серцем моїм, бо почув Ти слово уста моїх. Перед ангелами спеваю Тебе, кланяюся перед святой Твоей святыней. Твоя правица, Пане, радує меня, и славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал Ты почну я Тебе, повеличу моц моей души. Твоя правица, Пане, ратує меня. Твоя правица ратує меня, Пану все зробить за меня. Милосердность Твоя, Пане, на веки, справ рук Твоих не покидай. Твоя правица, Пане, радує меня. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пошлю вам Духа правды, и Он научит вас усей правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Jana. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus сказал своим учням: «Теперь я отхожу до того, кто послал меня, и никто из вас не пытается у меня, куда идешь, але тому, что я сказал вам это, смуток наполнил сердце ваше. Але я кажу вам правду, лепш для вас, как я одышал, бо коли я не одыду, сутешальник не прийде до вас, а коли одыду, пошлю его до вас. И коли он прийде, переконає свет на кон греху, справедливости и суда, на кон греху, бо не верите в меня, на кон справедливости, бо иду до Отца и уже не убачите меня, на кон суда, бо князь этого свету уже осуджений. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. В сегодняшнем первом читании мы доведались, чому чоловік, до якого промовив Павел, навернувся. Вартовник. Звичайный вартовник, которому было дано задание охранять Иисуса Христа, как он не утек никуда. Потому что мы докладно прочитали, святый Павел
обвястил ему слово Пана, якое он еще не видел. И каждый, кто поверил в его, был охрещен этим словом Пана. Затым мы почули у Євангелії слово вельми добре, яке так само тичиться того, чим є слово. Ісус сказав своїм учням: «Тепер я відходжу до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питається у мене, куди йдеш. Але тому я сказав вам це, тому, що я сказав вам це, смуток наповнив серце ваше, але я кажу вам правду. Лепш для вас, як я одійшов, бо коли я не дійду, сутішальник не прийде до вас, а коли я дійду, пошлю його до вас». Так у чим приходить сутішальник? Дух Святий, якого ми чекаємо, приготовлюємося у Слові Божому. У Слові Божому, брати і сестри. Хто читає Слово Боже, той його вірить. Ми вельми часто пробуємо своє життя направити самі. Чоловік – це такий комп'ютер. Як він добре працював, то йому в першій черзі, кожному комп'ютеру, потрібна одна вельми важна річ. Вельми важна річ. Система якісь. Або це буде Windows, або це буде Vista, або буде XP, або буде Linux який-нибудь. Без этого компьютер лічиться тільки куском железа, бо він ні до чого не придатний, можна включити тільки і виключити, і більше нічого не допоможе. Так ось, брати і сестри, ми з'являємося такими комп'ютерами, і Бог хоче у нас заінсталюватися у нашому житті. Хоче бути тим системою, який буде керувати, який так само буде мати антивірус, що буде охороняти нас від древних впливів цього світу. А не чим мы хотим это учинить. Некоторые из нас это учинили и заинсталлировали навіть два антивируса. А видите, что будет застроено два компьютера? Примерно. Але это будет так висеть в воздуху, что мы ничего не сделаем. Он будет вешаться, не будет снова обличивать, программки читать. Ну, такая система компьютерная. Вот работает только одну систему антивирусную. Мы поставили систему антивирусную и против Бога, и против дьявола. И мы нарекаем, что в нашем житии они вперед, они назад. Ну, мы стоим такие, как железяка, которая включишь электричество, лечится компьютером, а ничего не стоит. Понимаем себе систему, якую Бог хочет у нас украть. А он украл христианство, а это его покидаем. Мы не хотим быть забравными христианами. И сегодня про это говорит Иисус. На ком греху, бо не верите у меня. Бо не верите у меня. Больше верим у грех, у добро, можем сами себе избавить. На кон справедливости, бо я иду до Отца, и уже вы убачите меня. И вот и есть справедливость, бо человек хочет, Пане Боже, ты не покажись мне, покажись меня. Или часто мы молимся, пытаемся, так что Писание, Иисус будет звертаться багач до Бога, который уже помер, багач до Бога звертается. Пошли мне, как я хоть обвестил своим близким, что тут справді есть пекло. А вот не торгуйся, даже тебе мертвого бачить, ты так не поверишь, что это не поверишь. И так самое в нашем житии. Что мы не поверим, а наша вера вельми слаба. А Бог хочет дать нам себе, как керовать нашим життем. Бо для його заміру, а это было бы сходно с нашей политикой. А нам это тяжко принять. Сегодня на конт суду, бо князь этого света уже осужден. Кто за князь? Что за князь этого света осужден? Это говорка идет про сатану, дьявола, который скусил ангелов в небе, которые были поддательны боли, и так само был больного выбора. Вот так само больно мы выбираем. Хочет есть, и то я хочу. Робити это, хочет спать, хочет идти на працу, учимся, альбо спим, альбо ничего не робим, и альбо ходим еще справа других. Вот это свобода, это свобода личности знает. Але
князь этого света, уже суд, я уже суд. И когда мы подчиняемся, когда мы идем за грехом, когда мы этот грех принимаем на себе, то мы так само осуждены. Уже осуждены. Уже осуждены. Дякую Божьей милосердности, ще Бог нам пробачає це осудження, коли приходимо до конфесіоналу і визнаємося з крухою у серці наші грехи. Може, наше життя не міняється, але наше серце і наша душа очищається, так що вливається опять до святого, до святейших, откуда пришла от Бога, и до Бога керуется. Тело завжди подтакне князю этого світу, бо тіло хоче владати, хоче бути кимсь, хоче все ведати, все знає, любим коштом, любими środkami, незважаючи на близьких, на родних, а в першу чергу на Пана Бога, що буде. А затем, брати і сестри, просимо, як ми заправди в нашому житті вибираємо тільки Бога, як святий Верховний Михайло. Хто, як не Бог, тільки Він з'являється тим, хто нас створив, і це наше створення оживляє і дає нам заправдую радість. Занесем наши супольные просьбы до Бога, а и сам молимся за всех христиан, как помазанные лаской Духа Святого, и неверно служили Христу. Тебя просим. Молимся за Святого Отца, а так само за всех бискупов и святоров, как Пан Бог освящал и умацовывал их у обвещения Евангелия. Тебя просим. Молимся за батьков, выхователей, как указывали молоді и детям за правдную коштовность вери их до Христа. Тебя просим. Молимся о всіх інденції, які були прочитані перед Святою Мшою, так само ті, які носимо в своєму серці, як святий Архангел Михаил занес їх перед обличчя Бога Найвищого. Це просимо. Молимся за нас, собраних коло Драгана, как спокой Христа мы несли у наши домы и осиротки правцы. Тебя просим. Всемогутний милосердный Боже, выслухай наши молитвы и учеников справедливо, живучи на земле, годные оправдовать с тобою и всеми святыми в небе, раз Христа Пана нашего. Аминь. Он прежнебесный, знатнейший, и разумный надею и радость дает, покорно сыходит до нас на алтарь, как стать нам подивать, да есть блюда. Наш Пан добрый пастырь, притулок славный, заели тоскливо в сердце своим, любовью святою глаголит наш Бог. Иисус разгоняет надеюсь святого. Молитесь, как мою и вашу яхвя, принял Бог, и те всемогутные. Нехай Пан Бог примя клятву твоих на прославление и хвалу имя своего, от Отца на Сына и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, учеников вы за все придякуючи Тобі, складаючи дякували Тобі, складаючи пасхальную обряду. Нехай неспынное деяние ласки и откупления станет для нас хранителем вечной радости. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Анзай. И с Духом Твоим В Божу серці. возносим и дарам. Подякуємо Пану Богу нашому. Заправды годна, это и справедлива, слушна и избавенна, как мы Тебе, Пане, за все выславили, а особливо в этот час больше урочисто обещали Твою хвалу, как и Христос был охвирован, как наша Пасха. И Он перемог грех и смерть, обновил все створение и нам вернул страченное житье. Тому откупленное человечество во всем свете радуется о воскресении Христа, а хоры анелов разом с всеми святыми спевают славе гимн хвалы, неоспынно устригающим. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твою, Отца
Zaprawdy Boża Ty święty, krywica usierakaj światłości, tam prosim Ciebie. A świeci grzechy dary, rasою Ducha Twojego, jak ja nie stanie się dla nas cielem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. On, kali dobrowolnie wydał sobie na muki, wziął chleb i podziękował Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom kapuszy. Bierzcie i jeszcie zledacie, bo to jest ciało moje, jako je za was będzie wydana. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziękował składając i podał swoim uczniom kapuszy. Bierzcie i pijcie z jawocznie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dzień odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć. Geta wielka tajemnica wiery. Обещаю тебе Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominający śmierć i zmroku powstanie Twojego Syna, a chwieluję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas wolnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, kapuściw nas, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonalał w lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Kazimierem i всем duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, які apostolił nadzieję na uwaskraszenie i про всіх, хто у Twojej łasce wyszł z tego światu i dozwolił ubaczyć światło oblicze Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad uczynami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panną Maryją, ze świętym Józefem i jej brannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, świętą siostrą Faustyną, Janem Pawłem II, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z praw wieku podawali się Tobie, jak z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystowi uchryście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogący, u jedności Ducha Świętego, usia szana i chwała, razu się jaki wieczny ja. Nazywając się dziećmi Bożymi i zjawiając się temu pełnej wdzięczności, śmieliłem się kazać Ojcze nasz, который есть в мире, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего животного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши, и не вводь нас в искушение, ale zbaw nas od zła. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого zła. Daj łaskawa spokoju dni naszych, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje błogosławieństwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój pokidają Wam, supokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczny ja. Amen. Supokój Pana.
Niechaj zаўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Божий, який явиш на сяді, раки світу, змилуйся над нами, барану Божий, який явиш на сяді, раки світу, змилуйся над нами, барану Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм. Вось Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечер ягоную. Пане, я не варты, как ты увайшов до меня, але скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя. Прогоняйте сердцовые, песни радостной спяйте, поющий ясен снег. У вас розман над панами, и он живет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя, что для Пана варты строя, камень перешкоды все, не срывая злая воля, то, что нам життя несе. Знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Бог могутный по натуре, что створил земный обшар, вышел в гробу, снищил муры, бессмертный володар. Варта покидала зброю, не володает собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся.
Милосердный Ojcze, выслухай наши молитвы. Ученикам уделу таємниці отступления не давал нам ужитий часовым, и привел нас до радости вечной, крас Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангел Михаил, Держи нас в узнаниях, будь нам покорны, слухай спокусы нас от Бога Духа, покорно бросим, не королеву размещи сам Бог, а ты, князь войска небесного, могутностью Божией, силу верных шатана и інших злых духов, якие нас будущую во свете Пана. завсёды похвалённый, Сияй, прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похвалённый, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Пане Ісу Христе, присутний серед нас в найсвятейшем сакраменте, приходим до Тебе, шукаючи у Тебе всю покою в нашем сердце, моцно веры у Твою присутность в сердце нашем. Хочем просить Тебе и дякувати за все тривалі ласки, які спасаєш кожного дня на нас. Перепрошаємо за те добро, якого не використовуємо. Просимо у всіх інтенціях про заступництва Матері Найсвятейшої, якої була справована свята Ілиша, а так само за тих людей, яким ми свою молитву обіцяли, обновив святих покликаннях до служби святарської, законної і сильної, за будівництво нашого санктуаря Божої милосердності, а так само доручаємо кожного нас масу. Kyrie eleison, Christe eleison, Christe почуй нас, Christe вислухай нас. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj над нами, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj над нами, Duchu Święty Boża, zmiłuj над нами, Świętая Trójca Dziwy Boża, zmiłuj над нами, Świętaya Maryja, молися за нас, Świętaya Bogorodica, молися за нас, Świętaya Anna nad Pannami, молися за нас, Maci Chrystowa, молися за нас, Maci Kościoła, молися за нас, Maci miłosierności, молися за нас, Maci łaski Bożej, молися за нас, Maci nadziei, молися за нас, Maci пречистая, молися за нас, Maci бездоганная, молися за нас, Maci непорочная, молися за нас, Maci невинная, молися за нас, Maci
Najmniejsza, Marysia za nas. Maci najcudowniejsza, Marysia za nas. Maci dobrej rady, Marysia za nas. Maci Zbawiciela, Marysia za nas. Maci Zbawiciela, Marysia za nas. Panna najmądrzejsza, Marysia za nas. Panna chwały godna, Marysia za nas. Panna prawosławna, Marysia za nas. Panna łagodna, Marysia za nas. Panna łaskawa, Marysia za nas. Panna wierna, Marysia za nas. Lustra sprawiedliwości, Marysia za nas. Stolica mądrości, Marysia za nas. Przyczyna naszej radości, Marysia za nas. Światłynia duchowna, Marysia za nas. Światłynia chwalebna, Marysia za nas. Światłynia sławna mocności, Marysia za nas. Róża mistyczna, Marysia za nas. Wieża Marysia za nas. Wieża wschodzi zmarłej, Marysia za nas. Zalady dochodnie, Marysia za nas. Kauczek za Marieku, Marysia za nas. Brawa niebiesna, Marysia za nas. Zorka radośnia, Marysia za nas. A zdrowienie chorych, Marysia za nas. Przytuła grzesznych, Marysia za nas. Palotka migrantów, Marysia za nas. Suciaszalnica zaskoczonych, Marysia za nas. Usławowa chrześcijanów, Marysia za nas. Королева aniołów, Marysia za nas. Королева patriarchów, Marysia za nas. Королева proroków, Marysia za nas. Королева apostolów, Marysia za nas. Королева мучеников, Marysia za nas. Королева вероизнающих, Marysia za nas. Королева ангелов, Marysia za nas. Королева всех святых, Marysia za nas. Королева без греху, бесшабашная, зачатая, Marysia za nas. Королева небом святая, Marysia za nas. Королева рождается святого, Marysia za nas. Королева семья, Marysia za nas. Королева супокою, Marysia
над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Красавица негодными обещания Христовы. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославляя заступництво наисвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не помогай молитве нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас отсюды. Панна хвалебная и благословенная, упование наше, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас обжай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, о Наисвятейшая Панна Мария, что николи не сдавалась, как покинула того, что до Тебе утекая, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхненный до Тебе, о Панна над паннами и Мати нашая, примкнуся, до Тебе прихожу перед Тобою грешный плачучи стою. О Мать Слова, не погоржай словами моими, але почуй их ласково и выслухай. Święty Boże, święty mocy, święty nieświadomy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocy, święty nieświadomy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocy, święty nieświadomy, Zmiłuj się nad nami. od pożaru pomagaj i zarazy, barani nas Boża. Od kaptona i niespadziewanej śmierci, ścieraży nas Boża. My grzeszni, Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boża. Tajemnicu sakramenta, ubóstwiaj nasi racje. Tracić staroje prawa, Bożą wyznawaj, что нам розум не тумачит, свято веры принесе, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя, Духу, що вік походить, на Отцу вечного Отця. Амен. Молимся. Боже, предспасхальную таємницю Христа, Ти откупив цих людей. Заховай нас справу Твоєї милосердності, как мы неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоились отримати Євнем, прав Христа Пана нашого. Амен.
Наш Христос воскрес, Аллилуйя, мир и радость нам принес, Аллилуйя, Его славе и красе, Аллилуйя, на земле вознесся, Аллилуйя, Божию изъявил любовь, Аллилуйя, зимним вечным звонем, Аллилуйя, смертью ладную скрыши.